Яры геджи. Эфтінчіді, одаларны сүкет сарды. Түшкөрекен жәмет, сандырақлай, ұңлана. Женгтен оқу тоқтады, белкі бұйыл олыр қысмет, нейсе мектепке оңа. Мачы қаран ішінде тапырдата аяғын. Сабыр етсе, мачығым, бекілі таңның ярығын. Текне ішінде хамур ярын өтмек пұшырырмыз. Тесадуфен бұры келсе, бір хач күнге еткізірміз. Ах, Ферузем, ярдымжым, осып кеттің қысчығым. Неже күндір соқақлардан кечті студі беккерлер, бізімкелер, солдатлар, белкі елні түзетерлер. Менде алырым бір чырым бір хач көсчігді ақалды. Леонид Буджен кепімізні түнч юхудан айырды. Вай, хайырлымы будакім. Дерсін келді Азраил. Ачам, иду. Поезда уносили вдаль, от родины, счастья, от дома. Поезда стучали в такт, с голодом, смертью, болью. Поезда убивали жизнь, поезда убивали радость, вытравливали надежды капли последние, что остались. Я плакать уже не могла, я плакать уже не смела. Я в этом вагоне одна, последняя, что на ногах. Сначала ушли малыши, умирая, как птички, без хлеба. И Хартанам все просила, прочти надо мною дуа. Бабушки, мамы, измученные малыши, сколько же вас осталось у дорог лежать чужих? Стоянка, слез больше нет, я вышла прочесть дуа. Моя самая лучшая в мире Хартанам умерла. Тронулся поезд. Я на стоянке осталась одна. В степи бездонной, пустой. Я не знаю идти куда. Там в вагоне родные. Как они теперь без меня? А на чьем? Прости. Я последний глоток воды тебе не смогла поднести. Мне теперь лишь по рельсам вперед остается идти. Я встаю и иду. А за мной след вслед встают и другие. Души скитальца тоже ищут родных. Нам и живым, и мертвым. Всем теперь по пути. Прошу, снимите цепи. Я слышу, плачут дети. Я к ним должна идти. Бьют голоса, как плети, вагоны и пути. Их руки тянут платье, их губы просят пить. В дороге потеряла, кого теперь винить? У младшего Алима от плача пухнул рот, у старшего Акима от голода живот. Прошу, снимите цепи. Я слышу голоса. Смеются мои дети в объятиях у отца. Не смог он защитить их, хотя погиб в войне. Все пятеро мальчишек остались вдалеке. Снимите мои цепи. Хочу обнять детей. Кто мне теперь ответит, как жить среди теней? А были у Амита небесные глаза, 4 года к лету. Беги скорей, Балам, где ты испачкал руки? Как надоели мухи. Я помню, всем соседям Заид так сладко пел. Ищу вас, где вы, дети?
Кто вас украсть посмел? Но больше всех мне снится мой ласковый Осман. Жара и пот струится в пыли Узбекистан. Снимите эти цепи, невыносимость дней. Меня, меня убейте, верните мне детей. Степь за окном все та же, кричу в слепую дверь. Будь проклят, самый страшный, нас растерзавший зверь.